Мы все мечтаем о любви, теплой, как луч солнца в летний день, завораживающей, как искрящийся снег, уютной, как объятия весенними вечерами и яркой, как все вокруг весенним утром. Мы все мечтаем о человеке, который поймет наши радости и подарит их еще больше, который обнимет крепко-крепко, когда будет грустно, который заберет все печали, с которым ты сможешь стать лучшей версией себя. У жизни слишком много планов на нас, а у любви их еще больше. Поэтому вам стоит приготовиться к путешествию, которого еще не было, и которое вы так ждали. Оно приведет вас в другой город, страну, или не поменяет вашего адреса, но повернет жизнь самым удивительным образом. Нам неведомы все чудеса. И лучшее, что вы можете сделать сейчас, понимать радости друг друга и дарить их еще больше. Обнимать крепко-крепко и забирать все печали. А лучшее, что вы можете сделать в жизни, любить друг друга всем сердцем, каждый день.